Всем привет! Вот таким полуавтоматом я варю автомобили свои, ну и чужие, соответственно. И сегодня произошла беда. Дуга не стала зажигаться. Проволока идет, газ идет. Автомат, полуавтомат у нас вот такой. Ну, еще есть 140-й и 180-й. Если память не изменяет, они вообще идентичные, там ничего нет, ну, то есть все то же самое, по сути. И в чем была проблема? Вот здесь не было контакта. Вот здесь он оплавился. Вот здесь шайбочки все прогорели полностью. Сейчас я их поменял на другие, зачистил все полностью. И теперь он опять работает. Так что имейте в виду, проверить можно будет обычным тестером на корпус. Не очень удобно. Вот сейчас сигнал есть, а до этого его не было. Все, всем спасибо, всем удачи.